Город в ногах рассыпается лужами. Небо на нервах до звона гитарного. Жизнь пробегает от завтрака к ужину, насмерть ломает и учит жить заново. В ярком рассвете и в хриплой полуночи, в мрачных подвалах и храмах намоленных, в гордых высотках и тоненьких улочках, где бы я ни был, везде вижу воронов. Я сумасшедший, а может быть раненый, кровью истекший, да к черту загруженный. Вороны могут быть разными странами. Вороны могут быть чьими-то душами. Цепи вопросов, клеймом откровения. Я словно нищий лежу на обочине, и я задолбался цепляться за белое. Что не попытка, в награду пощечина. Хочется сдаться, пускай рассыпается. Пусть заклюют ненасытные вороны. Я как состав, что отходит от станции. Только не знает, в какую же сторону. Черные птицы, как некие демоны, тени ошибок под крыльями собраны. Мне бы, как воздух, кого-нибудь близкого. Или я сам навсегда стану вороном. Стихотворение Дикона Широлы.